месте. Вот сегодня вот такой вот холодильничек отдали. Не знаю, рабочий нет. Сейчас его на работе подключу. Так вот выглядит. Стекла все целые. Сейчас будем разбираться с ним. Если рабочий, я его ищу в гараж. Здесь вот как бы бар такой сделанный. Надо тут вот реставрировать только. А так все эти крепежи все на месте. Вот сейчас будем проверять.